я матери своей скажу спасибо. Огромное спасибо за себя, за то, что жизнь мою мне подарила, душой и всем сердцем берегла. Ты шла на зов, когда мне было плохо, и согревала ласково крылом, не прогоняла и, не дав подвоха, обогревала всем своим теплом. И темной ночью за меня молилась, чтоб не случилось вдруг лихой беды. За все тебе, любимая, спасибо. За то, что у меня есть просто ты. Прости, что если делал тебе больно, ты знаешь, это было не со зла. Я знаю, не всегда ты мной довольна, но преданность ко мне ты сберегла. Ты никогда ни в чем не отказала, беду мою делила пополам. Спасибо. Есть такое слово «мама». Я за него всю жизнь свою отдам. Мамулечка, прошу, живи подольше и радуй всех присутствием любви, ведь не любил я никогда так больше. Навечно это счастье мне продли. Ведь только мать меня предать не сможет. И лишь она придет, хоть в дождь, хоть в снег, и руку на плечо мое положит, сказав: «Живи, сынок, не зная бед». Поэтому храните, берегите своих родных и милых матерей. Любовь и молодость свою для них продлите. Ведь нет в жизни матери родней.